17. Нету ее. 17 января 2021 года. Вот такие вот кормушки я повесил. Одну кормушку. Ага, для птичек. В палисаднике. Вот у меня даже еще елочка не убрана. Подобрали в лесу. На лесосеке. Вот. Снег. Лыжами истоптан в огороде. Супруга моя катается здесь по огороду. А вот еще такая простенькая кормушечка сделана. Вот такая вот она. Просто орнитологи говорят, что зиму переживает 25% зимующих птиц. Ну вот благодаря вот этих кормушечке этот процент увеличится на 0,5% или на 0,3%. Немного увеличится. Делается это просто. Делать может каждый. Горсточку, там, не знаю, хлеба, что-то еще положить может тоже каждый. И благодаря этому, как раньше юнаты были, сейчас вот самим можно сделать. Глядишь, благодаря этим вот запасам небольшим какая-то птичка и выживет.